Алло. Алло. Здравствуйте. Я хотела добрый день вам позвонить, чтобы да. вы закрыли нам завтра 809 гривен. Ой. 90 гривен я тебе за 7 Вы знаете, мы сегодня обанкротились. Как это обанкротились? Ну, так вот, ну, не можем закрыть. Не можем закрыть. Я на завтра прошу вас. Ну, и завтра тоже. Ну, если фирма сегодня обанкротилась, то она не может ни сегодня, ни завтра, ни послезавтра закрыть. Все, долг, такой вот висит, получается. Вы сначала взяли товар, ты где Вы взяли чьё-то товар у нас. Ну да. Так что, ну да. Ну, ну, так, давайте возвращайте товар. ну, взяли, а потом вот буквально через два часа фирма обанкротилась. Что? Подождите, так вы издеваетесь или что? вы вообще не на меня повесите. Возвращайте товар, правда. Давайте я товар заберу. Можно, можно так да сделать. Что, давайте, давайте. но уже не весь получается, уже может половины продали. Как это за два часа вы продали товар? Сейчас я тогда приезжаю к вам, забираем товар, я с вам не приезжаю. Ну да, можно так сделать. Вы знали это или вы шутите, то есть это какая-то шутка, да? Ну да. Ладно, извините, это розыгрыш. Мы проверяем. Всех этих поставщиков на адекватность. Вы, кстати, ну так, лояльно, более лояльно, извините, соц соцэксперимент, так что вы отреагировали супер, нормально. 808 гривен оплатим завтра буквально. Да, Товар мы вас получили. Спасибо за адекватность. Плохо, конечно, что вы так вот прям злостно, согласно ну, от, отрывать тоже на зарплату. Нет, я понимаю. Это директора, который... Да, ну мы знаем вашего директора, ваших менеджеров, так что, ну, да, извините, у показатели... меня 800 гривен, то есть я вам тогда что-то не, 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 Нет, да, что дело не в 800 гривнах, извините, просто, ну, то у нас просто такое... Тот эксперимент по, по, поставщикам. Простите, пожалуйста. Не, не, не да. да, как вас зовут? Наталья. Наталья. Очень приятно. И, меня нет. Роман зовут. Таня с вами работает, просто Таня в отпуске. Да, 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 да. Таня в отпуске, я в курсе. Да, Тань. Ой. Да, да. Ну, мы завтра оплатим все. Хорошо, я тебе Все, спасибо. Извините, пожалуйста, за этот, за розыгрыш. Хорошо, спасибо. Хорошо, до свидания.